Лёва, ты сам включил пылесос, да? И сам хочешь оторвать базу. Лёва, поставь базу на место. Лёва! Вон, смотри, пылесос. Лучше за пылесосом ползай, пока мама будет базу чинить. Лёва, ты хоть повернись. Лёва. Где пылесос там? Давай, ползи, ищи пылесос. Нашел? Нашел пылесос? Нашел. Так ты же ему дай вылезти. Че ж ты руки подставил, он застрял. Лёва. Там пылесос, да, под кроваткой? Вон он выехал. А ну-ка, давай за ним след. Давай за пылесосом. Застрял. Каркар, да? А если Каркар понюхает Леву? А ну-ка, Каркар понюхает. А ну, Каркар идет где? Сейчас понюхаю Леву. Сейчас понюхаю. Фу-фу-фу. Ой, фу-фу-фу, кто-то там. Ой, фу-фу-фу, кто-то там типа наделал. Фу-фу-фу-фу-фу. Ой, фу.
В туалет пополз, да? Поехал пылесос туда, убирать в туалете.